Представьте себе, что вы обладаете сверхсилой, настолько мощной, что она может создать жизнь, питать ваши мечты и раскрыть тайны Вселенной. А теперь представьте, что каждый день выбрасываете эту энергию в канализацию. Это кажется бессмысленным, не так ли? Однако именно это и делают многие, когда потворствуют определенным привычкам. Сделайте глубокий вдох и почувствуйте энергию, которая течет через ваше тело. Это ваша жизненная сила, ваша энергия, и вы тратите ее на мимолетное мгновение удовольствия. Эта привычка не только безвредна, он, по сути, подрывает ее суть. Личностный рост происходит на грани дискомфорта. Спросите себя, действительно ли вы живете в полную силу? Насколько вы энергичны, сосредоточены и духовно связаны? Если нет, то то, что вы собираетесь открыть, может революционизировать вашу жизнь. Речь идет не о морали или религии, а о доступе к древней мудрости, которую современная наука только начинает понимать. Речь идет о том, чтобы вернуть себе силу и раскрыть свой истинный потенциал. В даосской философии мы говорим о цзин, самой драгоценной сущности вашего тела. Представьте себе это, как масло в двигателе вашего автомобиля. Каждый раз, когда вы тратите эту энергию, вы истощаете эту жизненную сущность. Древние даосы считали, что для создания одной капли этой жизненной сущности необходимо 100 капель крови, такова была ее ценность. Вы можете подумать, но разве этот импульс не естественен? Фактически, это ментальная парадигма, конструкция, обусловленная убеждением, что часто тратить эту энергию впустую – это естественно. Даже если бы это было естественно, мы все знаем последствия излишеств. Человек не может подняться к своему высшему «я», постоянно поддаваясь низменным импульсам, так же, как нельзя подняться на гору, выкапывая яму под ногами. Давайте исследуем, что вы на самом деле теряете, тратя эту энергию. Эта жидкость представляет собой сложное вещество, содержащее более 200 различных белков, а также витамины В12, С и Е, цинк, кальций, лимонную кислоту, фруктозу и другие питательные вещества. Вы буквально выбрасываете вещества, поддерживающие жизнь, которые предназначены для создания человека. Это не просто риторика, это факт. Но дело не только в физических компонентах. Речь идет об энергии, потенциале, самой сути творения, которую вы небрежно отбрасываете. Выбирая сиюминутное удовольствие, вы предпочитаете немедленное удовлетворение долгосрочной силе и жизненной силе. Подумайте о самых успешных и харизматичных людях, которых вы знаете. Вы когда-нибудь замечали вокруг себя ауру магнетизма? Это сила энергии, сохраняемая и направляемая должным образом. Когда вы перестанете тратить эту энергию впустую, вы начнете излучать харизму, которая привлекает успех, возможности и глубокие связи. Для скептиков вот научное объяснение удержания и направления энергии. Десенсибилизация дофаминовых рецепторов. Частая привычка искать мгновенное удовлетворение может снизить чувствительность дофаминовых рецепторов, делая вас менее чувствительными к радостям жизни. Это влияет на вашу способность чувствовать удовольствие и мотивацию во многих сферах вашей жизни и может привести к форме ангидонии, неспособности чувствовать удовольствие. Снижение уровня тестостерона. Постоянный поиск удовлетворения снижает уровень тестостерона, который имеет решающее значение для энергии, мотивации и когнитивных функций. Исследования показывают, что воздержание в течение 7 дней может повысить уровень тестостерона на 145,7%. Представьте, как это повлияет на ваш уровень энергии, ясность ума и мотивацию для достижения ваших целей. Влияние на отношения. Постоянное воздействие цифровых раздражителей может перенастроить мозг так, чтобы он реагировал на пиксели, а не на людей. Это не только влияет на вашу личную жизнь, но также меняет способ, которым ваш мозг обрабатывает вознаграждение и удовольствие, потенциально влияя на вашу способность формировать глубокие, значимые отношения. Увеличение количества андрогенных рецепторов в мозге. Исследования показывают, что сохранение жизненной энергии может увеличить количество андрогенных рецепторов в мозге, делая ваше тело более чувствительным к имеющемуся в нем тестостерону, усиливая его положительные эффекты. Улучшение физической работоспособности. Воздержание от расходования этой энергии связано с большей возбудимостью рефлексов спинного мозга, улучшением физической работоспособности и рефлексов. Теперь поговорим о практике, позволяющей испытывать удовольствие без потерь. Да, можно пережить пик, не теряя жизненной энергии.
Это не просто современная концепция, она уходит корнями в древние практики, получающие признание в современной науке. Сохранение этой энергии может привести к повышению уровня энергии, поскольку она поддерживает питательные вещества и жизненную силу в организме. Вопреки распространенному мнению, регулярные отходы не обязательны для здоровья, скорее, задержка позволяет получить удовольствие без потери жизненно важных жидкостей. Практикующие сообщают об опыте, который намного превосходит кратковременное удовольствие от старых привычек. Кроме того, когда вы научитесь циркулировать эту энергию по всему телу, вы сможете испытать повышенные состояния сознания и духовные прозрения. Представьте, что вы направляете всю эту энергию на свои цели, мечты и духовный рост. Речь идет не только о преимуществах удержания, но и о том, чего вы избегаете, делая этот выбор. С каждой тратой вы истощаете свой организм такими важными питательными веществами, как цинк и селен. Кроме того, он наполняет вашу систему веществами, которые подавляют дофамин, вызывая рефракторный период, когда тело и разум становятся менее способными и менее энергичными. Остановитесь на минутку и поразмышляйте над тем, что было сказано. Если вы хотите узнать больше о том, как эффективно направлять эту энергию, поставьте лайк и подпишитесь, чтобы получать дополнительную информацию и рекомендации. В тантрической традиции жизненная энергия рассматривается как ключ к высшему сознанию, топливо для духовного пробуждения. Вместо того, чтобы поднять эту энергию для освещения вашего разума, многие растрачивают ее, гася ее сияние. Вигьян Бхайрав Тантра, древний текст со 112 техниками медитации, включает в себя несколько практик, ориентированных на использование жизненной энергии для духовного пробуждения. Одна из этих техник учит вас удерживать внимание на огне в начале союза и избегать угли в конце, подчеркивая важность поддержания осознанности и циркуляции энергии. Вы чувствуете себя потерянным, изо всех сил пытаетесь найти цель или глубокие связи. Постоянно тратя энергию, необходимую для духовного роста, вы лишаете себя самой мощной творческой силы, которой обладаете. Ваша жизненная энергия связана не только с воспроизводством или удовольствием. Это энергия, которая может питать ваше глубочайшее вдохновение, самые поучительные идеи и самые высокие достижения. Помогает вам стать настоящим собой. Речь идет не о репрессиях, речь идет о мастерстве. Воспринимайте свою жизненную энергию как ценный ресурс. Вы позволите ему разрастаться или усовершенствовать его, чтобы наполнить энергией всю вашу жизнь. Вот вам дорожная карта. Задавайте вопросы каждому импульсу, является ли это лучшим использованием вашей творческой энергии. Когда вы чувствуете желание добиться мгновенного удовлетворения, сделайте паузу, сделайте глубокий вдох и спросите себя, чего бы вы могли создать или достичь, если бы направили эту энергию по-другому. Считайте свою энергию священной, ваше тело – это храм, и относитесь к нему соответственно. Начните воспринимать свою жизненную силу не как источник быстрого удовольствия, а как источник жизненной силы и творческой силы. Трансмутируйте энергию, направьте ее в упражнения, искусство или увлечение. Когда возникает жизненная энергия, перенаправьте ее. Делайте отжимания, растяжку, глубокие вдохи или работайте над бизнес-планом. Вы будете поражены способностью этой энергии питать ваше видение. Медитируйте, научитесь распределять эту энергию по всему телу. Сядьте удобно, закройте глаза и визуализируйте свою жизненную энергию как теплый золотой свет в области таза. Вдыхая, представьте, как этот свет поднимается вверх по позвоночнику. На выдохе позвольте ему стекать по передней части вашего тела. Повторяйте эту циркуляцию с каждым вдохом и почувствуйте свою собственную энергию. Изучайте тантрические практики вместе с партнером. Пусть это будет кто-то, с кем у вас есть духовная связь, кто-то, кого вы любите. Целью этих практик является не просто получение удовольствия, а использование связи как пути к духовному пробуждению. Начните с практики синхронного дыхания со своим партнером и поддерживайте зрительный контакт во время близости. Практикуйте осознанное дыхание. Эта техника включает в себя использование дыхания и визуализации для привлечения энергии в тело, культивирования и циркуляции жизненной энергии. Регулярно занимайтесь физическими упражнениями. Это помогает распространить жизненную энергию, накопленную по всему телу, предотвращая застой и повышая общий жизненный тонус. Упражнения могут включать йогу и тайчи, не нужно слишком стараться.
Недавно возник вопрос, предотвращают ли эти регулярные отходы проблемы со здоровьем. Скажите честно, действительно ли это мотивирует ваш выбор? Недавние исследования показывают, что связь между частотой этой привычки и риском возникновения проблем со здоровьем не является окончательной. Образ жизни, диета и генетика играют гораздо более важную роль. Возможно, контролирующие силы хотят, чтобы вы продолжали следовать этой привычке. Население, лишенное жизненной энергии, оцепеневшее от мгновенных наград, легче контролировать. В мире, который постоянно бомбардирует вас образами мгновенного удовлетворения, решение сохранить и развивать свою жизненную энергию – это радикальный акт расширения собственных возможностей. Я здесь не для того, чтобы диктовать вам действия, а для того, чтобы заставить вас подвергать сомнению все, заставить вас задуматься о том, как ваш выбор формирует вашу реальность. Каждый раз, когда вы выбираете немедленное удовлетворение, вы принимаете решение о том, кем вы хотите быть и чего хотите достичь в жизни. Помните об этом. Вот задача – 30 дней без этой привычки. Удерживайте свою энергию и преобразуйте ее во что-то большее. Запишите свой опыт, настроение, уровень энергии, ясность ума и духовные прозрения. Обратите внимание, как меняется ваше взаимодействие с другими людьми, как увеличивается ваша продуктивность и как ваши мечты становятся более яркими. Вы столкнетесь с трудностями, встретите сопротивление, и это нормально. Осознание само по себе преобразует. Каждый раз, когда вы сопротивляетесь искушению, вы укрепляете силу воли, возвращаете себе силу и выбираете свое высшее «Я» вместо сиюминутного удовольствия. Если вы сможете пережить эти 30 дней, вы никогда больше не увидите себя прежним. Вы обнаружите резервуар силы, о существовании которого вы даже не подозревали. Вы почувствуете повышенную уверенность и харизму, большую ясность ума и сосредоточенность, более яркие сны и интуитивные прозрения, большую физическую жизнеспособность и более быстрое восстановление после тренировок, магнетическое притяжение, которое привлекает к вам людей и возможности, более глубокие и полезные связи с партнерами, чувство цели и духовной связи. Помните, дело не в подсчете дней. 30 дней – это всего лишь веха, хвастаться нечем. На самом деле речь идет об изменении образа жизни, смене парадигмы, которая приводит к постоянному обновлению восприятия. Сохранение энергии не означает воздержание от отношений, это означает овладение своей жизненной энергией. Изучите методы направления энергии и узнайте больше о практиках самосознания. Это путь самопознания и расширения возможностей. Вы – это не только ваше тело или ваши импульсы, является духовным существом с бесконечным потенциалом. Пришло время перестать растрачивать свою силу и начать ее воплощать. Пришло время вернуть себе энергию, которая по праву принадлежит вам, и использовать ее для своей эволюции. Готовы ли вы восстановить свою энергию, перестать истощать свой дух и начать подпитывать свое вознесение? Выбор за вами, но помните, каждое решение либо питает ваш дух, либо лишает его. Каждый раз, когда вы решаете сохранить свою жизненную энергию, вы выбираете расширение возможностей, а не слабость, созидание, а не растрату, вознесение, а не застой. Власть в ваших руках в буквальном смысле слова. Что ты собираешься с этим делать?